Сплав в компании на самом деле это очень круто. Особенно, когда сплавляешься с друзьями в непогоду, в дождь. Все равно это классные и крутые эмоции. Да что-то меня тоже прям накрыло. Я что-то дома приехал, ванну принял, и что-то прям вообще максимально что-то меня накрыло. Как будто бы нет, силы были еще походить вот на этом сапе, но вообще что-то. А теперь видео. А теперь видео. А мы все еще плывем. Да-да. Вань, помаши ручкой. Лучше кофе только ты. Уже доплатили. Ну, вряд ли, нет, надеюсь, что нет. В общем, что, 4 часа 40 минут. Сейчас нам еще часик обратно и довольные и счастливые домой. Первый сплав был первым. С ошибками, с факапами. Но он был особенным, потому что были живые эмоции, дождь, классная компания и крутые ребята. В это воскресенье, 29 июня, мы объявляем сплав версия 2.0. Будет круто. Трансфер, шашлык, интересные интерактивы. Ждем всех вас. Люблю.